42? Ладно, это была моя проблема. Так, что это мы развалились к видео-то? Объясняю, мы чихаем на людей и их реакции. Первое, я ходила по карте очень долго. Прям очень. Стоп, нас же 42, меня узнают. Надо срочно переодеться. Бежим, бежим, бежим. А вот и шкафчик. Стоп, а зачем? Все равно же будет круто, если меня узнают. Тут я очень, прям тоже очень долго ищу людей. И наконец-то нашла подходящего. Я чихала на людей, которые одни сидят. Но этот человек, к сожалению, оказался авк. Вот еще один подозреваемый. Чихаем на... Ты что, по-арабски говоришь? Тютю-столь? Чего? Тут опять тоже еще много людей. Ну, немного одного. На коне, хорошо кататься мне. Ни по тундре, ни по лугу. Еду я по чудо-кругу. Я скачу, я лечу, от восторга хохочу. Я скачу, я лечу, от восторга. Ладно, та оказалась не очень. Это убежала, когда я ее исчихала. А вот и Лира. В эту не мешай нам. Мы тут коронавирусом болеем. Вот, блин, песенка закончилась. И чтобы вам послушать, включить. Как мы улетели на очень много километров, мы переоденемся в себя. И, конечно, путешествуем в библиотеку. Общи на тебя, общи, уйди с Федели, это не Федели. Я не понимаю, я не... Вы ничего не слышали? Тут я на новых приключениях для жопы. О, Дед Инсайдик, давайте его, на него почихаем. Стоп, это не Дед Инсайд! Вот это поворот! Помните то видео, где ковры? Вот это отсылка к ней. Ладно, можно сказать, что я еще намучилась, потому что я снимала это 15 или даже 20 минут. А само видео вышло 6. Это вообще... Кстати, тут мы уже нападаем на Скоромучу, и он, конечно же, убежал. Так, блин, и эта песня кончилась. Я что тут вам? Колонка... Тут я опять чихаю на человека. Бедные люди. Достает их какой-то блогер хренов. Видно, она не рада новости, что в видео. Тут пробел между... О, чуя, давайте на него чихнем с лихорадкой. Тетя Зина не знает слова «нет».
Так, надо видео закончить. Так. Присяду сюда. А не нафиг, зачем мне это место? О, вот тут нормально. Ладно, спасибо большое, огромное, прям за 42 подписчика. Попузьяна.